перемен. Дунул ветер перемен. Последний день лета. Она болела им с ночи до рассвета. Грустила часто по ночам, о нем вздыхая. Он не замечал того, как она страдает. Он не замечал того, что она без него в жизни себе не представляет. Она любила его, думала о нем постоянно. Он бродил в лабиринтах ее снов. Бродил и места себе не находил. Ведь представьте себе, он тоже ее любил, только сам об этом не знал. Грустил в те минуты, когда ее не было рядом. Напивался в хлам и ночи проводил с ночными бабочками в кабаках, кружащимися в полете за сладкой жизнью. Только их много, а она одна, единственная и неповторимая его девочка-мечта. Пусть все будет в этот вечер сладко-сладко. Задует ветер перемен. И она придет сегодня на дискотеку в легком сиреневом платье. Придет и он. И пригласит ее на танец. И они закружатся в вальсе их первой любви. И будут танцевать с ночи до зари.